Дамы, господа, добро пожаловать в Москву, международный аэропорт Домодедово. Температура воздуха плюс 11 градусов по Цельсию. Московское время 12 часов дня. Для вашей безопасности оставайтесь пристегнутыми. До выключения светового табло пристегните ремни. После полной остановки самолета просим вас выходить по очереди, не создавать скоплений в проходе, соблюдать социальную дистанцию. При выходе из самолета